Это мой 27-й день на вахте. К нам приехал инструктор по технике безопасности. И еще тот чудак. Из свежих новостей взяли на работу нового автомеханика. Я решил сходить в спортзал. Наверное, больше не пойду. После этого решил сходить на массаж. Наверное, сюда тоже больше не пойду. Взяли на работу нового каменщика. Ну, коллектив, друзья, конечно, у нас веселый. Так и прошел мой 27-й день на вахте.